Арапова Анна. Олег Бундур. Ходят папы под окнами маются, ходят папы, ужасно волнуются, ни с того ни с сего обнимаются, ни с того ни с сего вдруг целуются, то становятся сразу слезивыми и носы утирают платочками, а за окнами мамы счастливые, на руках с сыновьями и дочками. Светит солнышко ласково-ласково, у крылечка мы с папой с коляской во все горло готово кричать: мы братишку пришли получать.